второй раз по Армавиру. Десять стран за удары и хорошим по России. Тысячный раз Путин и Песков путают грешное с праведным и проваливают информационную войну. В который раз с вами я, Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Демократия победит сумасшедшего диктатора так комментирует существенную качественную помощь от Швеции глава Офиса президента Украины Андрей Ермак. Историческое событие для наших ВСУ. Впервые за 33 года независимости Швеция дает нам свой АВАКС. Кроме того, наше войско получит в этом пакете и другие стратегически важные ресурсы. Правительство Швеции сегодня, 29 мая 2024 года, объявило о выделении рекордного одновременно пакета военной помощи для Украины на сумму 13 миллиардов шведских крон или 1,16 миллиарда евро. Забежим вперед и скажем, что этим пакетом предусматривается выделение техники и ресурсов, которые будут иметь буквально историческое значение как для Украины, так и для самой Швеции. Так анализируют всеобъемлющую помощь аналитики портала Defense Express. Из неповторимого в этом пакете Швеция передает нам как минимум один самолет радиолокационного дозора, который в сообщении от министра обороны этой страны Пола Йомсона обозначен как ACC-890. Но более известен под значением СААП-340. Здесь мало сказать, что такой самолет даст Украине дополнительные возможности для более эффективного использования тех же F-16 и другой авиатехники в боях против российских захватчиков. Здесь следует отметить, что получить свои самолеты радиолокационного дозора ВСУ стремились все 33 года независимости, подмечают аналитики Defense экспресс В марте 2024 года министр обороны страны Пол Йонсен заявлял, что Швеция не исключает в возможности поставки Украине своих истребителей «Гриппен». Но 28 мая Йонсен заявил, что страна приостановила планы передачи «Гриппен», чтобы дать возможность ввести в эксплуатацию 16 Но вот имеем РАИ от известный как Airborne Surveillance and Control ACC-890 в Швеции. Представляет собой комплексную систему, которая обеспечивает разнообразные возможности для многих ролей и миссий, удовлетворяя требования как военной, так и гражданской сферы. Радарная система использует технологию активного электронного сканирования AESA, которая позволяет динамически регулировать энергию радара в зависимости от ситуации. Радар может охватывать широкую территорию или сосредотачиваться на меньшей приоритетной зоне и иметь высокую скорость обновления. Технология с диапазона гарантирует исключительную производительность радара в различных погодных условиях. Эффективный диапазон наблюдения ICC 890 охватывает более 500 тысяч квадратных километров по горизонтали и распространяется на высоту более 18 тысяч 200 метров над морской поверхностью система может обнаруживать и отслеживать такие объекты, как истребители, вертолеты, зависающие в воздухе крылатые ракеты и даже морские цели размером с водные мотоциклы. Система и AEW AEW была приобретена девятью странами в различных конфигурациях и является одной из наиболее широко используемых систем воздушного наблюдения во всем мире. Ценность Вакса в том, что он поможет истребителям F-16 выявлять ну. Нужные цели анализирует эффективность самолета радиолокационного дозора авиационный эксперт Богдан Долинце. И делает он это в нашем эфире. Этот самолет дальней радиолокационной слежки. Швеция имеет несколько различных типов таких самолетов. Именно эта модель, которая должна быть передана Украине, на вооружение Швеции есть два таких самолета. Сам радар способен видеть цели на расстоянии до 450 километров. Шведы ничего не сочиняли. Они просто взяли самолет СААП и на базе него создали этот воздушный радар. Что эта система позволит для Украины? В первую очередь это возможность обнаружения вражеских целей как в воздухе, так и на земле до 500 километров. Речь идет о ракетах, самолетах и о дронах Камикадзе. Таким образом, этот радар сможет передавать информацию другим самолетам в том числе и F-16, которые мы ожидаем. Они входят в единую интегрированную систему обмена информацией. То есть ракета может запускаться с боевого самолета и дальше она будет отслеживаться в реальном времени таким самолетом дальней радиолокационной разведки на большее расстояние с уходом наших самолетов из зоны вражеского поражения. Кроме того, здесь Швеция говорит также о передаче значительного количества техники и вооружения. В частности, упомянутый Пол Йонсен заявил о том, что Швеция отдаст ВСУ все свои бронетранспортеры типа... PBV302. 239 единиц на лицо. Согласно The Military Balance 2023. И также избыточные танки. Но здесь пока не ясна детализация. Кроме того, Швеция в этом пакете для Украины выделяет техническую поддержку для ранее поставленной техники, артиллерийские боеприпасы и управляемые ракеты RB-99. Лицензионная версия американских AIM-120 AMRAAM. Интересно также, что Швеция в этом пакете выделяет помощь, которая и асимметрично направлена на увеличение потенциала вооруженных сил Украины на поле боя. В частности заявляется, будут усилены командно-штабные способности Украины путем предоставления терминалов с подпиской на спутниковую связь. И также известно, что шведское агентство оборонных исследований получит задачу поддержать Украину в создании собственного оборонно-научного исследовательского института. Без ограничений Польша поддерживает право Украины использовать западное оружие против российских оккупантов на территории РФ. Как как сообщает польское радио, об этом в Брюсселе заявил заместитель министра обороны Польши Цезарь Томчик. Ведь Россия делает абсолютно все, все, что есть за благорассудиться, а Украине особо и нечем крыть. И накрывать законные вражеские цели. Расклад сил нужно срочно менять, отметили в Польше. Безусловно, ситуация выглядит так, что Россия сегодня делает то, что хочет, а Украина каким-то образом ограничивается некоторыми странами, и это должно прекратиться. Польская позиция четкая. Украина должна иметь возможность воевать с тем оборудованием, которое она получает. Польша не имеет никаких возражений в этом вопросе. Более того, мы также просим на подобных встречах, чтобы этих ограничений не было. В Кремле ознакомлены со словами за министра обороны Польши, что Варшава разрешила Киеву применять поставляемое ею оружие для ударов по РФ. А Россия не раз говорила о своей реакции в случае применения Киевом оружия Запада для ударов по своей территории. Вот так постно и неоригинально в панике комментирует решительные заявления Польши, род Путина Дмитрий Песков. Еще одна страна за. Украина может нанести удар по России с помощью оружия, переданного Финляндии. Об этом заявила министр иностранных страны Алина. Валтонен сообщает ЮЮСИ Суоми. По ее словам, страна, ведущая оборонительную войну, может нанести удар по военным объектам на территории агрессора, если это необходимо для самообороны. Финляндия не устанавливает никаких конкретных ограничений на материальную помощь Украине, но предполагает, что она будет использована в соответствии с международным правом. Россия ведет незаконную агрессивную войну в Украине, и Украина имеет право на самооборону в соответствии со статьей 51 Устава ООН. Это включает удары по военным целям на территории агрессора, которые необходимы для самообороны. Украина уже наносила удары британскими Storm по территории РФ с разрешения Лондона. По крайней мере, об этом говорит советник главы министра Текпрома Юрий Сак в интервью Bloomberg. Послушайте, у нас есть прецедент. Великобритания ранее разрешила Украине использовать свои ракеты большой дальности Storm и мы успешно атаковали их. Подробности этих ударов Юрий Сак не привел. Ни Британия, ни Россия атаки британскими ракетами по российской территории также не подтверждали. Напомню, что еще в начале мая глава Медбритании Кэмерон заявил, что Украина имеет право бить по России британским оружием, чем запустил целый каскад отмены красных линий со стороны наших западных союзников. По состоянию на сегодня уже 10 стран позволили Украине бить их оружием по России. Зеленый свет на справедливый сценарий ведения войны нам дали Франция, Литва, Латвия, Швеция, Эстония, Польша, Финляндия, Чехия, Великобритания и Нидерланды. По состоянию на 29 мая представители 10 стран союзниц выступили за то, чтобы разрешить Украине использовать их оружие для нанесения ударов по территории России. А вот Соединенные Штаты Америки не изменили свои позиции по применению американского оружия для ударов по российской территории. Это говорят не поощряется. Такое заявление сделал во время брифинга представитель Государственного департамента США Мэттью Миллер. О нашей политике я говорил об этом на прошлой неделе, и госсекретарь говорил об этом также. Наша политика состоит в том, что мы не поощряем и не обеспечиваем возможности для удара в Украину за ее пределами. Но, если вы посмотрите на более широкий контекст нашей политики, мы четко дали понять, что у Украины нет большей поддержки, чем со стороны Штатов, подчеркнул он. США, Британия и Франция, именно от этих стран и от их решения зависит открыть нового этапа противостояния российской агрессии что ж слово действительно только за вашингтоном и точка перелома может настать уже совсем скоро чтобы противостоять продвижению страны агрессора россии в украине президент Шаджа байден рассматривает две новые контрмеры одна из которых может привести к еще одной точке перелома в украине сообщает за вашингтон пост эти шаги будут означать значительную эскалацию тщательно выверенной политики Байдена по поддержке Украины. Тот факт, что такие шаги сейчас рассматриваются, свидетельствует о растущей обеспокоенности администрации относительно уязвимости Украины на поле боя, пишет издание. Как отмечается, угроза новых санкций против Китая является особенно деликатной, поскольку она возникает в то время, когда обе страны пытаются стабилизировать свои отношения. Но официальные лица США обеспокоены тем, что Пекин, технически придерживаясь своего обещания не поставлять оружие Москве, стал крупнейшим фактором развития оборонного сектора России и ее полномасштабное вторжение в Украину. Издание также отмечает, что официальные лица США беспокоены тем, что Россия скапливает войска и технику для нападения на Харьков и другие города на востоке Украины американская артиллерия и ракеты малой дальности могут поразить эти цели, не угрожая глубокими ударами по России. Но пока Соединенные Штаты ограничивают их использование внутри Украины, поэтому они не могут нанести удар по крупным российским центрам материально-технического обеспечения и сбора войск, расположенных за рубежом. Но это может измениться, поскольку другие вышеперечисленные и мной страны НАТО давят на Байдена, чтобы он ослабил этот контроль, отмечает за Вашингтон-Пост. Журналисты издания добавляют, что, возможно, мы приближаемся к еще одной точке перелома в Украине. В то время, как Китай все сильнее склоняется к своему партнерству с новой доминирующей Россией, Байден взвешивает, стоит ли углублять свой альянс с Киевом. Это привело бы к новым рискам, но имело бы смысл, если бы это могло укрепить Украину, отмечает издание. К слову, именно политика Байдена стала знаком стоп для Пекина в самом начале войны, когда Китай готовился поставлять России оружие по просьбе президента Путина, но изменил планы после предупреждения США. Об этом обозревателю The Washington Post Дэвиду Игнатиусу рассказали осведомленные источники. По их словам, оружие уже было готово к поставке. Когда председателю Китая Си Цзиньпину позвонил президент США Байден и предупредил о последствиях за помощь России, это вызвало гневную реакцию китайского лидера, который поинтересовался, не угрожает ли ему Байден часом. С тех пор, правда, Пекин воздерживается от прямых поставок, утверждают собеседники за Вашингтон Пост. При этом, по их данным, китайский лидер поручил бывшему вице-премьеру и одному из своих самых доверенных лиц на переговорах с Западом Лю Хэ, курировать тихую помощь военным усилиям России. Одновременно с этим Китай отправил послание Украине и ее европейским союзникам, предложив Возможное урегулирование военного конфликта, звонок, о котором упоминает Вашингтон-Пост, состоялся 18 марта 2022 года. Тогда Си и Байден беседовали почти два часа. Согласно сообщению на сайте Белого дома, Байден в ходе разговора изложил лидеру Китая точку зрения Штатов и их союзников на военный конфликт России и Украины, а также предупредил о последствиях для Пекина в случае помощи Москве. В сообщении китайского МИДа по итогам разговора тогда отмечалось, что Пекин выступает за мир и против войны, а приоритетом считает продолжение диалога и переговоров, предотвращение жертв среди гражданского населения, предотвращение гуманитарного кризиса и скорейшее прекращение боевых действий. Также китайское министерство привело поговорку, кто привязал колокольчик к тигру, тот и должен его снять. Оно означает, мол, что тот, кто создал проблему и должен решить ее. Как писал CNBC, под тиграм Си подразумевал Путина, колокольчик которому привязала НАТО. В то же время в Кремле неоднократно заявляли, что Москва не запрашивала, конечно же нет, у Китая военную помощь для войны в Украине, а власти Китая неоднократно отвергали обвинения в оказании атаковой Москве. 22 мая этого года министр обороны Великобритании Гранд Шапс, ссылаясь на данные американской и британской разведки, сообщил, что Китай уже поставлял или готовится поставить оружие России. А 28 мая, выступая в Бельгии, Владимир Зеленский сказал, что Украина владеет информацией о том, что открыто России поставляет оружие Иран и КНДР. Но есть и третья страна, которая делает это тайно не только бить по России западной мощью, но и уничтожать на земле натовскими наемниками, которых и так давно себе придумал в больном воображении Кремль. Всех выловил и убил на детских площадках. Президент Франции Эммануэль Макрон на следующей неделе официально представит план возможного развертывания французских военных инструкторов в Украине. Об этом он сказал во время визита в Германию, пишет агентство DPA. План может быть представлен во время визита президента украинского Владимира Зеленского в Нормандию по случаю высадки союзников во Второй мировой войне. Мы будем говорить очень точно в то время, чтобы объявить, что мы собираемся делать, подчеркнул Макрон, вот так, пока не точно. И вспомнил о нескоординированной и неудачной коммуникации по этому вопросу ранее. Таким образом, он анонсировал визит президента Украины во Францию и сказал, у меня будет возможность, когда Зеленский на следующей неделе приедет во Францию, по случаю Дня Д, принять его и тогда очень детально поговорить, чтобы объявить, что именно мы собираемся делать заявил президент Франции на пресс-конференции с канцлером Германии Олафом Шольцем. По его словам, все возможные варианты по поддержке Украины будут обсуждаться во время визита Зеленского в страну. Уже 6 июня президент Украины отправится с рабочим визитом во Францию. Там Зеленский примет участие в торжественных мероприятиях по случаю 80-й годовщины высадки союзников в Нормандии. Международная церемония пройдет в Сен-Лоран-Сюрмер на пляже Амаха. Макрон с Зеленским обсудят и дальнейшую помощь Украине. И пока одни действуют, другие только грозятся. А впрочем, кто его знает? Трамп готов бомбить Москву. По крайней мере, был бы, а может и будет. Кандидат президента США Дональд Трамп заявил, что бомбил бы Москву, если бы ее вторжение в Украину началось во время его президентского срока. Об этом он сказал во время предвыборной кампании на частном мероприятии, пишет The Washington Post. Анонимные собеседники издания отметили, что Трамп предположил, если бы он был президентом США, то бомбил бы Москву и Пекин, если бы Российская Федерация вторглась в Украину или Китай напал на Тайвань. Такие слова удивили некоторых доноров его предвыборной кампании. Журналисты добавляют, что в целом во время мероприятий перед выборами Трамп говорит о внешней политике и темах, которые он обсуждает на митингах, а именно о инфляции и иммиграции. В то время как сторонник Джо Байдена в Голливуде и Кремниевой долине воздерживаются от поддержки провальной кампании Байдена, доноры по всей стране максимизируют свои усилия для переизбрания президента Трампа, поскольку они понимают, что мы не можем позволить себе еще четыре года ужасной политики Джо Байдена, говорится в заявлении пресс-секретаря Трампа Каролины Лавит. И пока одни из ключевых игроков среди снятия стопов размышляют и колеблются, наши дроны летят без каких-либо ограничений и предубеждений. Да и без предупреждений. Впрочем, даже если бы россияне знали, то прикрыть огромную площадь страны агрессора не смогли бы. Просто нечем. Украинские беспилотники теперь способны преодолевать расстояние в 2500 километров. Надо же заметил начальник службы радиоэлектронной борьбы воздушно-космических сил РФ Дмитрий Богданов. Оказалось, что борьбы там это и нет. При этом он отметил, что Москву успешно защитили от беспилотников. Москву, да. А еще бункеры Путина и дачи Шойгу. Но об этом он почему-то не упомянул. А вот Краснодарский край прикрыли развефиговым листком, как, впрочем, и другие регионы тоже. Дрон повтор атаковал Армавир, где расположена российская радиолокационная станция. В России в среду утром 29 мая беспилотник атаковал Краснодарский край. Россияне утверждают, что дрон вроде бы сбили над городом Армавир, где меньше недели назад была поражена РЛС «Воронеж-ДМ». Также утверждают, что, конечно же, обошлось без пострадавших и повреждений. Об утренней атаке сообщил губернатор региона Вениамин Кондратьев, которого в очередной раз схватили кондрашки. По его словам, российское ПВО уничтожило один беспилотный летательный аппарат на Тормовиром. Глава Краснодарского края добавил, что по предварительным данным пострадавших и разрушений, конечно же, нет. Продолжаются поиски места падения беспилотника, работают спецслужбы. Всего несколько дней назад, 24 мая, ВСУ поразили российскую радиолокационную станцию в Краснодарском крае Воронеж ДМ. Раннего предупреждения о ракетном нападении. Она размещена возле Армавира в Краснодарском крае РФ и входит в российскую систему раннего предупреждения о ракетном ударе на дальности 6 тысяч километров от Украины. Попадания пришли, в частности, в административные здания для размещения персонала и управления этой РЛС. Пораженная РЛС является ключевой частью системы боевого управления стратегическими ядерными силами. В общей сложности таких РЛС в России всего около 10 и больше половины из них в зоне риска и досягаемости наших беспилотников. Что еще более примечательно, напомню, что после этой атаки дрон Кур атаковал еще один ядерный объект ВРФ. 27 мая был атакован объект Воронеж-М, находящийся в Орске, Оренбургская область. Это радиолокационная станция дальнего обнаружения цели, также входящая в систему так называемого ядерного щита России. Это 1800 километров от украинской границы. В результате эта атака побила новый рекорд дальности поражения Украины. Ранее наиболее отдаленной от границ целью, до которой добралось украинское оружие, был объект Салава. Башкортостан, на расстоянии в 1660 километров. Об уничтожении части ядерного потенциала Путина спросили у его рта Дмитрия Пескова. И вы уже точно должны догадаться, в каком формате он ответил. Конечно же, не знаю, не скажу, не ко мне. Песков попросил переадресовать вопросик о том, был ли нанесен урон ядерному паритету РФ и США после атаки украинских дронов на систему предупреждения о ракетной атаке в Армавире. Я рекомендую вам адресовать его в наши В Минобороны все переадресовывают, но телефонист из него, как и спикер, такой себе, конечно. Песков также не видит проблемы в том, что медиа называют Зеленского президентом. И это действительно его прямая цитата, а не месседж из сумасшедшего дома. А мы видим проблему в Пескове, да и во всем путинском режиме, который десятки лет нелегитимно себя и всю свою клику, никого не спрашивая, переназначает руководить террористической федерации. Спикер Верховной Рады Украины Руслан Стефанчук отреагировал на упреки российского диктатора Путина относительно как будто бы нелегитимности главы украинского государства Владимира Зеленского и посоветовал почитать свою собственную конституцию, на которую Путин положил, напомню, с высокой горы и все, что только мог. Стефанчук подчеркнул, что президентом Украины является Зеленский, до завершения военного положения будет оставаться Зеленский в соответствии с Конституцией и законами Украины. По его словам, озвученные Россией нарративы настолько же предсказуемы, насколько и бессмысленны. Президентом України є й до завершення воєнного стану буде залишатись Володимир Зеленський, і все це відповідно до конституції та законів України. Зрозуміло, що проголошені сьогодні російські наративи є настільки ж передбачуваними, наскільки й безглуздими. Єдине бентежить, що окремі українські політики, ніби готуючи підґрунтя, майже слово в слово цитують висловлені наративи, зокрема і у стінах українського парламенту. І наостанок, як говорив наш Тарас, чужого навчайтесь. Та свого не цурайтесь, тому було б дуже добре, якби окрім конституції України на Росії почали читати свою власну конституцію і йдеться не про якісь примарні для Росії засади демократичного устрою чи прав людини та громадянина. А хоча б у тій частині, де сказано, що Російська Федерація вживає заходів із підтримки та укріплення міжнародного миру та безпеки, забезпеченню мирного співіснування державі, народів, аби далеко не горт. Это статья 79 пункт один. Часть гибридной войны и старая манипуляция. Такого рода кремлевские нарративы нацелены в первую очередь на путинский плепс и часть союзничков Путина. Никакого реального выхлопа и эффекта такие проявления гибридной войны иметь не будут, рассуждает в нашем эфире политтехнолог Борис Тизенгаузен. Военные Украины, берите оружие в свои руки, нам с вами будет проще договориться. Помните такое? Точно, так. Да. Да, вот здесь история Верховная Рада Украины. Берите власть в свои руки, нам с вами будет проще договориться. Все, мне кажется, как под копирку принцип разделения э, так, так называемого бунта внутри Верховной Рады. Здесь нужно понимать, что тоже не беспочвенно. Помните, э, Давид Арахам я говорил, 20 человек хотят выйти, но мы их э, не пускаем. Про нелегитимность это больше на внутреннего пользователей здесь и на э, на условных союзников Путина, то есть он посылает сигнал э, другим своим этим участникам клуба диктатора, что мол смотрите, это вообще там бессмысленно разговаривать, давайте нового, давайте другого, ну то есть здесь все э, логично и понятно. Дайте Путин скажет, дайте кого-то он будет Запад пробовать именно вот в этом плане. Кто подпишет? Если Запад согласится, скажет, ну, такие условия у России, то все, как бы, миссия выполнена. То есть Запад автоматически сам делегитимизирует Зеленского из грязи в князи. Безгранично легитимный, сам себя таковым, правда, только лишь считающий кремлевский диктатор Путин, безгранично направо и налево раздает должности своим дружкам, тоже легитимным и более чем профессиональным. Российский деспот подназначил секретарем Государственного совета РФ Алексея Дюмина, своего бывшего охранника. Об этом сообщает Медуза. Алексей Дюмин, занимавший до недавнего времени должность губернатора Тульской области, назначен на должность секретаря Государственного совета Российской Федерации. Соответствующий указ подписал диктатор Путин, говорится о публикации. Отмечается, что до Дюмина пост секретаря Госсовета занимал бывший глава Минтранса РФ Игорь Левитин. В положении о Госсовете РФ говорится, что задача этой структуры – обеспечение согласованного функционирования и взаимодействия органов, входящих в единую систему публичной власти, определение основных направлений внутренней внешней политики российской федерации и приоритетных направлений социально-экономического развития государства В госсовет входят премьер-министр спикер обеих палат парламента глава администрации президента и главы субъектов рф остальных членов назначает президент по данным росми дюмин был губернатором тульской области с 2016 года а в мае 2024 покинул пост и стал помощником президента рф Спецоперация Легитимность к российским пропагандистам, ставящим под сомнение легитимность Зеленского в качестве президента Украины, подключился, как видим, сам российский лидер. На пресс-конференции в Ташкенте Путин долго трактовал соответствующие статьи украинской конституции, которые, по его мнению, подразумевают передачу власти от президента спикеру парламента по истечению пяти лет полномочий. О том, что эта же конституция, включая статьи о нахождении в составе Украины, Крыма, Севастополя и других оккупированных и аннексированных Россией регионов Украины, Путин разумеется, не упоминал Упомянул. Украинская конституция интересует его, похоже, исключительно в части попытки дестабилизации ситуации в соседней стране, рассуждает наш коллега, журналист и политический обозреватель Виталий Портников в колонке для Крым реалии. Конечно, мы можем обсуждать, что еще должна была сделать украинская власть, чтобы не оставалось сомнений в легитимности действующего главы государства по истечении пятилетнего срока полномочий. Но нужно понимать, что это исключительно внутриполитическая проблема Украины. Если бы, допустим, было бы обращение в Конституционный суд, западные лидеры восприняли бы его решение в качестве в качестве дополнительного аргумента относительно легитимности полномочий украинской власти. А Путин, каким бы ни было бы решение суда, назвал бы его прогнозируемым и продиктованным западными кураторами Украины. Потому что Путин свято уверен, что только он может рассуждать о легитимности власти в украинской конституции и кстати о легитимности собственной власти тоже. Ведь мы еще не забыли, что Путин получил возможность быть переизбранным, так сказать, на пост президента России в результате манипуляции с Российской конституцией знаменитого обнуления сроков. Что на самом деле не Зеленский, а именно Путин, уже пятый срок, находящийся в президентском кресле в том числе и благодаря девальвации основного закона собственной страны, настоящий узурпатор власти. Но Портников напоминает, что Путин всегда интерпретировал украинскую конституцию так, как это было ему удобно. И, возможно, именно эта вольность обхождения с чужим законодательством поможет нам в будущем выпутаться из тех бесчисленных правых капканов, которые российский президент расставил на пути возможного возвращения к приоритетам международного права. Конституция не документ, из которого можно выдергивать понравившиеся Путину статьи, пусть даже сам он, очевидно, так и не считает. Если говорить о приведении украинского правового поля в соответствии с нормами Конституции, то Портников, как и мы, предлагает российскому президенту простой правовой механизм – прекращение военных действий и вывод оккупационных войск со всей территории, обозначенной в Конституции Украины. А затем на всей этой территории можно будет провести новые и президентские, и парламентские выборы. И Владимиру Путину, этому заядлому конституционалисту, не придется ломать себе голову в попытках разобраться с легитимностью Владимира Зеленского. Все очень просто. В жизни нет ничего сложного. Это мы сложны. Жизнь простая штука, и в ней что проще, тем правильнее. Оскар Уайльд. Ирина Узлова. Друзья, наша программа 20 минут. Спасибо, что были с нами. Приходите завтра. Буду ждать вас на этом же месте. Увидимся и победим.